Что такое гоблин? Это уши. Гоблинские уши лопухами. В дебрях пусть сражаются эльфы с пауками. Гоблин себе ищет, что покушать. В небе пусть сражаются демоны с богами. Гоблин себе ищет, что покушать. Маги в небе жгут корабли. Гоблин будет жрать до зари. Коль в желудке тонет еда, рада Габуарда. Что такое гоблин? Это войско, прущее нестройную ордою. Но характер гоблинов порою очень скользкий. Гоблин лишь едою лишен покоя. Маги в небе жгут корабли. Гоблин будет жрать до зари. Коль в желудке тонет еда, рада Габуарда. Что такое гоблин? Он пленитель. Вновь играет рваными цепями. Гоблины добьются, запытают до ответа, а потом добавят ногами. Гоблины убьют или сожрут всех до рассвета, разведя в жаровне пламя. Маги в небе жгут корабли. Гоблин будет жрать до зари. Гоблин будет жрать до зари. Коль в желудке тонет еда, рада Габуарда. Гоблин лезет в горы во мгле. Гоблин вести несет о еде. Скоро ждите, близко орда. Будет тварям еда. А если же тебе понравился этот стих, либо же мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если не хочешь смотреть новое видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока!